Погиб командир первого батальона Герой Украины Тарас Синюк. И так получилось, что пришлось занять посаду временно и выполнять обязанности командира первого милиционного батальона. Ну и в процессе как бы перенял должность эту. Ну, сразу, грубо говоря, на войне принять батальон, да, то есть с роты это чуть-чуть, как бы, ну, накладно получается. То есть, э, морально, как бы, ну, с, было сложно. Было сложно поначалу. Но благодаря, что коллектив батальоне отличный, я бы сказал. Но. Посему, в принципе, проблем никаких у меня не возникало. То есть, хлопцы сразу поняли друг друга. Тем более, что до этого я служил в первом батальоне, будучи замком роты. Но. То есть, как бы, мы сошлись и с бойцами, и с офицерским составом. поэтому проблем, как бы, не, не было. Но. Доброполе, Славянск, потом Краматорск, потом Лысычанск, потом Саурмогила, потом этот рейд был на количество время. После рейда пошли уже Ясиновато, Тельманово. То есть, ну и так, трехизбенки уже там, такие 32 блокпосты. То есть, ну, и он накатанной Авдеевка, потом э чуть поработали на Спартаке, ну, шахту поддержали, ну, опять Авдеевка, то все вот так. Вот. Да, поначалу был страх, но этот страх, он, грубо говоря, перерос, я бы сказал, в уверенность, уверенность в свои силы, уверенность в своих людей, да. То есть и э, уверенность солдат в их командирах. То есть и отсюда оно начинается все. Да? Потому что если, конечно, подразделение не уверено в командире, или, например, командир не уверен в подразделении, то задача, в принципе, практически невыполнима. Да? Потому что, ну, Начинается с этого. У них стало больше всего. То есть начиная, грубо говоря, от э, стрелкового оружия, заканчивая техникой, у них есть в принципе практически все. То есть это грубо говоря против нас стоит полноценно. Вот мы воюем, и поначалу это были сепаратисты, да, которые там с винтовочками с мосинами бегали или со СКС, А сейчас они полноценно вооружены. Это награда, я уже повторялся много раз, это награда первого батальона. Так, награда, да, ее достоин любой боец батальона. Просто так получилось, что в моем, лице ну, наградили первого батальона. А за что? Ну, я перечислил, да, перечень городов, там, высот и так дальше, и так дальше. То есть, чуть-чуть повоевали. срок, а потом захотели захотели стать именно контрактниками звали, а мы не были мы добровольцы мы не добровольцы на контракт ну, <связывая> ну, <связывая> добро. <связывая>